Господа, мы готовы к взлету и просим вас убедиться, что ремень безопасности застегнут и затянут. Спинка кресла в вертикальном положении. Столик убран. Что ремень безопасности застегнут и затянут по размеру. Спинка кресла в вертикальном положении, столик убран, подлокотники опущены. Благодарим за внимание. Ladies and gentlemen, would you for flying through the gate of the secure fasten? Yes, please make sure table signs of right position. The Elmer is down. Thank you.